отчий край, он близок мне навеки. Родина у каждого одна. Я пришел из коми деревеньки, Гарьей называется она. Вы мою взволнованность поймете. Луг и лес, пьянящий травостой, Сысола на здешнем повороте кажется подковой золотой. Я гордился и горжусь поныне, что мне здесь родиться довелось. Гарья, тут живут мои родные, в каждом доме я и свой, и гость. Эти строки принадлежат коми-поэту Владимиру Тимину, а посвятил он их своей малой родине, деревне Гарья. Гарья вместе с еще 15 деревнями образуют современное село Пажга. Село это расположилось на левом берегу реки Сысола. Впервые упоминается в писцовой книге, датированной 1586 годом. Село Пажга расположилось на невысоком холме, который и дал название этому селению. Оно образовалось от слова «паджны» – «притупить», «затупить». А исследователь Туркин дает немножко другое объяснение названию села. Он объясняет так, что название Пажга образовалось от русского слова «пожига», устаревшего «поджог». Видимо, селение выросло на месте бывших пожарищ и поэтому получило такое название. В Пажгу ходит 16 деревень. Вот. Раньше они назывались деревни, а сейчас переименовались в местечки. Местечко там Кироль, местечко Савопьян. Вот. И я вот составила вот такой вот примерно вот как цветочек, да, вот Пажга, да, вот цветочек и вот деревни. Деревня Савопьян, Чибин, Чоев, Кируль, Погост, Левопьян, Парчим. Ну, поселок Гарья, он как бы примыкает, он уже позже как бы построен был. ПМК, Рой, Гарья, Жуот, Разгард, Чойпан. Вот такие, и Давдар еще. Савопьян, я вот начала вот с этой деревни, потому что село начинается именно, если с города едешь, с этой деревни Савопьяна. Может быть, эта деревня обосновалась так, что у Савы дети, то есть сыновья, строились. Сава, Пиян, да? От слова Сава и Пиян – это сыновья. Может быть так. За 4 столетия образующие Пажгу деревни не претерпели больших изменений. Не в пример этому их названия изменились все до единого. И названия, упоминавшиеся в писцовой книге XVI века, такие как Афонинская, Гаюзовская, Борисовская, Лесбоевская, Посеговская, Сертякова, Павловская, Кичагард, Якановская, Подчимкас, Починок вдовы Авдотицы, Пустошь Илтыдор ныне не встречаются. В начале 20 века в Пажге произошло восстание. 15 августа 1909 года около 200 крестьян села Пажга с кольями, камнями, ружьями напали на полицейскую стражу из 17 человек, избили стражника и Десятского. Вот такое вот есть интересные факты просто. Ну, люди, видать, жили такие неспокойные. До сих пор почему-то в Пажге очень часто случаются пожары, если честно сказать. Может, место такое. Вот ни с того ни с сего загораются, например. Ну, не сот ни с чего, а вот гроза. Вот в этом году от грозы вот тоже дом сгорел. Да что говорить, если вот, например, вот, было зимой, вот этой зимой, когда морозы стояли, за один день здесь в Пажге было 3 пожара в один день. С чего-то же это начинается, эти пожары, не знаю. Построена Пажга на горелом месте. Ну, то есть вот от слова «поджига». Может быть, от того, что здесь пожары часто случались, из-за этого так называли. Ну, то, что с пожарами связано, что это как бы горелое место. Гарья тоже горелое место, да, от слова «гарь» образовалось. В начале 40-х годов участились случаи пожара в селе Пажга. Силами местных жителей на этом месте была воздвигнута деревянная каланча. Она простояла на этом месте вплоть до 70-х годов прошлого столетия. Каланча в Пажге обветшала и рухнула. А вот каменное здание для пожарного обоза с каланчой, воздвигнутое в Усть-Сысольске, стоит до сих пор. Подрядчиком при его строительстве выступил Николай Кононов, пажгинский крестьянин, занимавшийся строительным делом. В 1835 году построена каменная двухэтажная церковь.
Благовещения Пресвятой Богородицы. Архитектор Трубочкин из Вологды. Верхние этажи достроены в 1840 году, а освящены 21 июня 1847 года. Сейчас в этом здании находится библиотека и Дом культуры. А в обеих церквах образы и книги, и свечи, и сосуды церковные, и ризы, и стихари, и колокола. А на церковном погосте жили поп Павел Дмитриев, пономарь Павлик Петров, да стоял пустой дом дьячка церковного. В 1930-е годы, после прихода советской власти, колокольня церкви Благовещения Пресвятой Богородицы была полностью разрушена. По записанным воспоминаниям очевидцев, гул от сброшенного колокола был слышен от одного края села до другого. Существует легенда, что крестьяне оттащили волоком к реке и утопили в проруби этот колокол, чтобы спасти его от переплавки. Это бывшая церковно-приходская школа. Построена она в 1893 году. Внизу, на нижних этажах, учились дети, а на верхних этажах жили священнослужители. Потом в этом здании была начальная школа, потом школа искусств. А сейчас это здание закрыли по пожарной безопасности. Ну и на верхнем этаже у нас сейчас там как молебельный дом. По праздникам они открывают, по церковным праздникам, и служат. Не обошла стороной Пашгу Великая Отечественная война. Больше трети жителей ушли на фронт. В 1941 году и стар, и млад поднялись на защиту Родины. Более 570 человек ушли на фронт. И уже в первые месяцы войны многие пропали без вести. Не вернулось 370 человек. Сейчас у нас в Пашге остался всего один участник войны. Это Емельянов Алексей Федорович. К сожалению, страшные уроки истории не всегда усваиваются. Войны повторяются. Чеченская кампания 1995 года добавила еще одну мемориальную доску, на этот раз на стене Пашгинской школы. Николай Хомяков служил в Грозном. В час перемирия вызвался пополнить запас питьевой воды для роты. Обратно не вернулся. Погиб. Простой парень пашгинский, Гарри он жил. Пашгинцы гордятся своими именитыми односельчанами. Всеми любимый коми-поэт Владимир Тимин. В селе его знают как Иго Ваще Володь. Каждое лето проводит в отчим доме, на малой родине. Выходцами из села Пашга были еще два коми-поэта – Дмитрий Конюхов и Павел Шиболкин. Народная артистка России, художественный руководитель театра, оперы и балета Ия Бобракова тоже родилась и выросла в Пашге. На всю Россию и даже за ее пределами известно имя берестяного мастера Семена Аверина. У него, значит, в семье, где он рос, он был самый младший сын, было 10 сыновей, он был самый младший. И его отец увлекался охотой. В магазинах тогда ничего почти не было, невозможно было купить, делали все сами, эти утвари, да, кухонные, те же корзиночки, там ложки деревянные, тарелки. Ну и вот с 5 лет он начал вместе с отцом, увлекся вот этим творчеством и вырезал, помогал отцу вырезывать всякие утвари домашние. Под обвисшим потолком мы вытаскивали, спасали остатки его работ, то, что смогли вынести. И как бы вот то, что есть, это последнее, то, что у него осталось. Ну, это шляпа Семена Ильича, в которой он всегда работал. Мастерская находилась у него, вот зеленый дом тут на углу стоит, его тоже выкупили. Вот. И вот рядом с этим домом была мастерская, его разобрали. Из бересты, из капа он вырезал, значит, делал берестяные, капы вырезал. Он рисовал очень как художник, да, сам, выжигал. Это все его работа, это все, что у него осталось, что с мастерской смогли мы вынести. Семен Ильич был умельцем на все руки. Вот его внуку Дмитрию Мартынову
передалась тяга к искусству. Он ревностно изучает коминародные музыкальные инструменты. Учит игре на них молодое поколение из ансамбля «Щелемшер». В арсенале ансамбля множество народных инструментов, от маленьких духовых чипсонов и пелянов до большого струнного брунгана. Есть и весьма оригинальные, как, например, пес-гудок. Этот инструмент, он очень современный, вот ему буквально, не знаю, может быть 20 лет. Называется медвежья гармошка по-русски, а по-коми ошгудок. Название этого инструмента родилось задолго до самого инструмента. И идея извлечения звука была подсмотрена охотниками в лесу у медведя. Медведь сидел на полусломанном, полуспиленном пне и дергал когтями за щепы. И вот наши мастера современные задались целью что-то похожее сделать. Чабаны, ятим мисаем унанон, миттисай логиму, лёккаты на коккады чукля, миннам коккай чукличис, учтой помасе дженемедиган. Дмитрий Мартынов является руководителем ансамбля «Зарава». Также он взял шефство над хором ветеранов «Енештас». Многовековая история Пажди богата, но не столько событиями, сколько интересными людьми. Отражение малой родины прослеживается в творчестве и работе всех именитых выходцев этого старинного села. Отрадно, что эта традиция не только продолжается в наши дни, но и передается новому поколению.